Добрый вечер. В эфире Sport Time. Все главные события уходящей недели. В Санкт-Петербурге завершился совместный турнир M1 Challenge ICB-12. В этом грандиозном шоу приняли участие лучшие мастера смешанного стиля из Европы и Соединенных Штатов, а также известные бойцы ведущих российских клубов. Чеченскую республику представили 6 спортсменов Беркута. В первом бою вечера молодой, перспективный Расул Албасханов в начале первого раунда удушающим приемом одержал победу над более титулованным чешским бойцом Андреем Скальником. Полез. И прямо сразу забрал удушающий. Как здорово. Сейчас его задушат такими темпами прямо сразу. Скорее всего. Терпит Скальника, походу. Уснул. И уснул, и приводить теперь в себя самостоятельно, ровно этим и будет заниматься Расул Албасханов. Да, очень бодрый рекорд 1-1 и уже рекорд 2-1. В третьем бою вечера Заур Касумов поддержал почин одноклубника Расула Албасханова, досрочно победив своего оппонента из Казахстана Архата Мэнбаева в конце первого раунда. Молодец сейчас казахский боец решил предложить такой грэплерский в большей степени поединок с большим количеством позиций. Что Заур не пошел? Не уверен был, что он обратный треугольник ему закроет. Нормально шло вроде. Да нет, я думаю, что просто Архат вовремя ногу зафиксировал. Ну что, есть позиция. Вот тоже очень неприятно. Хорошо. Удушение там на шею, давление. Да. Молодца. Хорошо. Победа в первом раунде Заура Касумова. Опять приемом. Да. Вот он, пожалуйста, вот он профильный ударник. Вот он чемпион России по тайскому боксу, чемпион России по рукопашному бою. Мне кажется, на Кавказе вообще не бывает чистых ударников, там все борются. Нет, бороться там, безусловно, умеют все, но на таком уровне, простите, бороться. Сейчас Заур показал борьбу, которая сама по себе просто не бывает, это надо это учить. Следующим на ринг вышел еще одно молодое дарование республики Юсуп Раисов, который в блестящем борцовском стиле заставил капитулировать опытного Михаила Кузнецова. Сейчас заметьте, что Юсуп замкнул ноги, защелкнул такой английский блок. Отлично, и положил. Да, и сейчас не снимет руку, задушит. Только на терпении сейчас можно. Руку нужно снимать, если не снимет, то может уснуть. Все. Да, задушил. Хорош. Да, молодец, Юсуп. Отличная грэплерская техника. В основном майндкарде на ринге сошлись итальянец Луиджи Фиораванти и боец Беркута Руслан Хасханов. Чеченскому спортсмену не хватило настроя и подготовки, чтобы противостоять натиску соперника. В итоге проигрыш в первом раунде техническим нокаутом. Спортсмен из Российской Федерации представляет клуб «Беркут», Чеченская Республика. Встречайте! Беслан Исаев! Но взять реванш за одноклубника взялся Беслан Исаев, самый опытный представитель смешанного стиля. Не успев толком разогреться, Беслан отправляет представителя США Коди Маккензи, у которого за плечами выступления в UFC и Беллаторе, на пол ринга. Безоговорочная победа нокаутом. Последним из наших бойцов в одном из главных боев турнира за звание чемпиона M1 Challenge в легком весе выступил боец бойцовского клуба «Беркут» Джамбулат Курбанов. Соперник Максим Дивнич, представитель клуба Александр Невский.
Оба бойца на тот момент не имели поражения и были мотивированы на победу, ведь на кону пояс. Бой начался без разведки. Дивнич – любитель ударного стиля, а Джамбулат придерживается партера. В каждом раунде бойцы обменивались преимуществом, доминировал то один, то другой. К сожалению, в третьем раунде Курбанов пропускает удар, который решает исход всего боя. Еще правый сбоку, на коленях. И добивание пошло. Раз, два, все. Победа Максима Дивнича. 11-0. Леван Челлендж, новый чемпион в легком весе. Клуб Александр Невский завоевывает первый пояс. Без поражений не бывает побед. Джамбулат Курбанов извлечет из этого урок. И, возможно, мы в скором будущем станем свидетелями реванша чеченского бойца. Комплексное единоборство – сравнительно новый вид спорта. Он впитал в себя компоненты как ударных, так и борцовских дисциплин. Вот уже 5 лет оно является служебно-прикладным видом спорта и состоит на вооружении силовых ведомств России. В Чеченской Республике комплексное единоборство практикуется уже несколько лет. Ежегодно проводится всероссийский турнир памяти первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. И этот год не стал исключением. В спорткомплексе «Олимпийск» состоялось закрытие всероссийского открытого турнира по комплексному единоборству среди сотрудников силовых структур памяти первого президента Чечни, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Для участия в соревнованиях в Грозный приехали более 100 спортсменов, представляющие различные специальные и силовые подразделения России. Организаторы турнира «Чеченские приставы» на правах хозяев выставили 2 команды. За путевки в финал соревнований бойцы боролись в 8 весовых категориях в течение 2 дней. На ринге шла бескомпромиссная борьба, каждому хотелось попасть в список финалистов. Однако туда прошли только 16 лучших бойцов, из которых 14 представителей Чечни. Сегодня в Чеченской Республике проходит открытый всероссийский турнир по комплексному единоборству среди сотрудников силовых структур, посвященный памяти первому президенту Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Сегодняшний турнир показал, как хорошо подготовлены сотрудники силовых структур. Физическая подготовка и владение боевыми искусствами – это навык, который необходим при выполнении профессионального долга и обеспечении безопасности граждан. Глава Чеченской Республики всегда отмечает, что правоохранитель должен быть силен и духом, и телом. И сегодняшний турнир тому яркое подтверждение. Комплексное единоборство – сравнительно новый вид спорта. Он дает базовую подготовку для представителей силовых ведомств, при этом обеспечивает сравнительную травмобезопасность для спортсменов. Приемы КАЕ могут быть применены как в боевых условиях, так и в гражданских ситуациях. На сегодняшний день организация турнира находится на достаточно хорошем уровне. Бойцы, в принципе, те бои, которые прошли, показали, что уровень достаточно хороший, соответствует, в принципе, по подготовке уровня всероссийского турнира, как и, в принципе, все участники соревнований на всех видах соревнований, представляющие Северный Кавказ, показывают всегда достаточно хорошую подготовку. Выход 16 финалистов горячо приветствуют зрители и почетные гости турнира, среди которых и президент Федерации комплексного единоборства России Олег Уфимцев. И очень приятно, что мы вернулись к нашей традиции проводить этот турнир. Я надеюсь, что по согласованию с региональным отделением Федерации по Чеченской Республике в следующем году мы пригласим наших иностранных коллег, которые также развивают комплексное единоборство у себя в силовых структурах. И думаю, что в ближайшее время наш турнир получит статус международного турнира. Хотел бы пожелать, чтобы действительно мы всегда поддерживали друг друга, подставляли плечо, и даже в такое непростое время политических событий, международных, экономических событий нам удалось собраться здесь, в городе Грозном, и провести этот турнир. Хотел бы пожелать участникам нашего турнира красивых боев, честных побед, а всем нам мирного неба над головой. Спасибо.
Борьба за золотые медали ожидалась жесткой. Бойцов подстегивало и близкое расстояние до заветной цели. В весовой категории до 65 килограммов шейх Мансур Хабибулаев, представитель службы судебных приставов по Чечне, встретился с мастером спорта по самбо Зауром Надыровым из Дагестана. Преимущество нашего бойца было очевидно, и по итогам 3 раундов судьи единогласно отдали победу ему. В данном поединке по решению судейской бригады 4 к 1 победу одержал участник в красной экипировке Хабибулаев. В следующей весовой категории за главное место на пьедестале Муслим Бибулатов из команды чеченских приставов встретился с Амиром Эль-Жукаевым, который представлял региональное отделение Федерации комплексного единоборства. В этом поединке победу праздновал Муслим Бибулатов. Особое внимание привлек последний поединок турнира весовой категории свыше 90 килограммов. Хасан Кушагов, представляющий Чеченскую республику, и Христофор Миров из Ставропольского края. Разницу в весе можно определить невооруженным глазом. Гость намного габаритнее. Но тем не менее Хасан был готов доказать свое превосходство. Первый раунд остался за чеченским бойцом, однако в последующем Миров усилил натиск. Бесспорно, борьба на ринге была очень зрелищной. Нужно отдать должное Кушагову за его смелость и желание. К сожалению, этого не хватило. С разногласием судей и минимальным перевесом победу присудили Христофору Мирову. В данном поединке с разногласием судей победу одержал боец в синей экипировке Миров Христофор. После завершения финальных боев состоялась самая приятная часть соревнований – церемония награждения. Победители и призеры турнира награждены грамотами, медалями и денежными призами. В командном зачете победителем стала команда Управления Федеральной службы судебных приставов России по Чеченской Республике. Второе место у команды дагестанских судебных приставов. Третье место заняла команда регионального отделения Федерации КАЕ в России в Чеченской Республике. От Федерации комплексного единоборства России Олег Уфимцев передал для главы Чеченской Республики Рамзану Кадырову медаль за заслуги в развитии Федерации комплексного единоборства России и кубок за вклад в развитие боевых искусств в Чеченской Республике. Федерации комплексного единоборства России в 2013 году была утверждена медаль за заслуги в развитии Федерации комплексного единоборства России. И позвольте мне от лица Президиума Федерации вручить эту медаль Рамзану Ахмадовичу Кадырову. Вручить. В Чеченской Республике турнир по КАЕ проводится с 2008 года. В этом году он приобрел статус открытого. В 2015, по словам организаторов, будет проводиться в международном статусе. Сегодня мы здесь видели, собрались наши коллеги с разных республик, разных субъектов Российской Федерации. Значит, праздник, в принципе, состоялся, все довольны. Все представители правоохранительных органов, которые сюда приехали, значит, уезжают с желанием приехать в следующем году на наш предстоящий международный турнир. Я думаю, что мы соберем, значит, силовиков или сотрудников правоохранительной системы, значит, и других стран здесь, не только Российской Федерации. В Сочи в конце недели прошли всероссийские соревнования спортивного общества «Динамо» по дзюдо, в которых участвовали борцы до 18 лет. Так как турнир являлся отборочным на первенство России, сюда съехалось около
300 участников. Завоевать путевки решили дзюдоисты спортивного клуба «Эдельвейс» имени Турпал-Али Кадырова. Как они справились со своей задачей, расскажет Умар Байсагуров. Более 270 дзюдоистов со всей страны собрал в городе Сочи всероссийский турнир, организованный спортивным обществом «Динамо». В течение 2 дней состязаний на татами выходили юноши и девушки до 18 лет. Надо отметить, что у участников данного соревнования была возможность по его итогам отобраться на первенство России. То есть понятно, что настрой у дзюдоистов был самый серьезный. В том числе и у членов сборной Чеченской Республики из клуба «Эдельвейс», которые приехали сюда отнюдь не для того, чтобы отыграть роль статистов. Подопечные Асланбека Шахгириева достойно представили нашу республику, принеся в ее копилку 7 медалей различного достоинства. Ребят, 2 золота, 1 серебро и 4 бронзы. В общем, если смотреть, результат неплохой. Да, могли и больше заработать медали, но, к сожалению, были небольшие ошибки, над которыми надо будет нам работать до России. И ребятам нужно подойти серьезно, и тренерам нужно побольше работать, чтобы этих ошибок больше не допускать. Особенно успешно чеченские спортсмены выступили в весовой категории до 60 килограммов. В финал пробились сразу 2 наших земляка – Ахмед Дугушев и Бахаудин Эдельгириев. Ахмед отказался от боя со своим товарищем и одноклубником и в итоге получил серебряную медаль. Но триумфатором, соответственно, стал Бахаудин, которому, кстати, в этот день исполнилось 16 лет. So турнире диктатор турнир Шахгириев Асланс церидо диктатор Кшинеров инстан so винде дуса سيناسا قومنا ديك بدارك الشورسين ده فرماس ديك تاني استلسا إن زوقع بيرو رسي قاتشوسو ده ورسي اشتغل تروق كده ده ويجد اشتغل عجروق. Уровнем подготовки чеченских спортсменов остался доволен и заслуженный тренер России Рудольф Бабаян. Ну, я скажу, что последние, скажем, 4 года сборная команда Чеченской Республики очень серьезная, подводит своих спортсменов и очень хорошая плеяда спортсменов, которые показывают прекрасный результат на всех уровнях соревнований. И очень дружная команда, очень техничная команда, яркая команда, она бросковая команда. Интересно смотреть их встречи. Все встречи идут и с бросками, и красивые, ураганы такие встречи. В общем, наши ребята приехали с турнира в прекрасном настроении и сразу же начали готовиться к чемпионату России, который пройдет в городе Казань в феврале следующего года. На базе республиканского спортивного клуба «Ахмат» по инициативе главы Чеченской Республики создан бойцовский клуб. Он включает в себя лучших мастеров смешанного стиля республики, которые уже зарекомендовали себя на высоком уровне. Пока ребята только готовятся к выступлениям. За тренировочным процессом наблюдал и наш корреспондент. Тренерский состав Баба уж грамотный, лучший тренер аж хагу гиновой, там авиаку духой, тогда обертывал, уже меньше авиаку духой. Смешанные единоборства в нашем регионе на пике своего развития. Молодые люди так и рвутся в этот захватывающий и зрелищный мир борьбы. Глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров создал этот клуб для того, чтобы молодежь могла себя реализовать с пользой для республики. Бойцовский клуб «Ахмат» он функционировал, работал только... В основном работал только по линии профессионального бокса и любительского бокса. Но сейчас появилась идея у главы нашей республики в этом же клубе сделать еще дополнительное направление ММА. Вот как мы сейчас видели, собрались одни из лучших бойцов нашей республики, которые будут представлять бойцовский клуб «Ахмат», будут биться на международных аренах. Тренировочный процесс бойцов новоявленного клуба «Ахмат» проходит в обычном формате. Под зорким взглядом наставника ребята выкладываются на все 100. Здесь отрабатываются и ударная техника, и борцовские приемы. Результаты интенсивных тренировок бойцов будут известны уже в следующем году. Мы примерно планируем где-то к концу февраля или в начале марта где-то вот так провести первый турнир, попробовать нашу команду в плане организации турнира и в плане выступления. Ну, к тому времени у нас как бы бойцы будут готовы, и сами будем уже созревшими. Ну, посмотрим, что получится. Ну, планируем примерно для начала провести какой-нибудь всероссийский турнир по профессиональным боям ММА.
Основной контингент клуба составляют бойцы СОБРа «Терек». Ребята имеют за плечами опыт военно-тактических действий, и физическая подготовка является дополнительным средством, которое крайне необходимо для выполнения поставленной задачи. В СОБРе тоже у нас задача, наша цель – обеспечение безопасности наших граждан не только в Чеченской Республике, но и в целом в России. Так как мы знаем, мы не только СОБР, вся структура МВД, мы в любое время готовы пойти любой субъект, поехать в любой субъект, любой регион и решить любые поставленные нам задачи главой Чеченской Республики. То, что спорт связано, это тоже нам в структуре должны мы себя показать, что мы лучше всех. То же самое в спорте тоже мы должны показать, что лучше нас нет нигде. Правила в зале для всех одни. Каждый боец строго выполняет тренерскую установку. Дружеские отношения остаются за пределами спортивного комплекса. Да, в зале у нас дружеские отношения за дверью остаются у нас в зале. А на улице мы уже как семья мы и тут, но у нас на улице уже появляются уже дружеские отношения. В зале мы стараемся оградить от этого. А то если мы, допустим, позволим им волю, они будут стараться по-своему все делать. Такие вещи нельзя допускать в зале. Тренер дал задание, а боец должен выполнить 100%. Такие правила у нас. Двери бойцовского клуба «Ахмат» открыты для всех желающих. Желание попробовать себя в смешанном стиле не останется без содействия и внимания. Мурат Бичуев готов с каждым новичком заниматься индивидуально. Мы просто не позволяем сюда заходить ребятам, которые чисто приходят в зал, чисто тратить время. Если кто настроен серьезно сделать результат, выйти на высшие арены, биться до конца, таких, пожалуйста. Мы тут с утра, у нас тренировки начинаются с утра 10 и до поздней ночи. В любое время, по желанию бойцам можно сказать, я лично готов дать индивидуальную тренировку для любого бойца, кто настроен на серьезные действия, на серьезные шаги. Основная задача Мурада – развивать у спортсменов ударную технику. Однако в смешанных единоборствах этого недостаточно. Очень часто в восьмиугольнике схватка проходит в партере. И здесь боец должен обладать борцовскими навыками. Сложившиеся традиции. Ударка у нас очень хорошая, да, у нас. Бокс у нас стоит отлично, просто руки стоят ребята. Бичуев Мурат, хороший тренер у нас. И болевые у нас связывающие, да, хороший такой Ислам Дацаев тренер. И эти между боксом и, например, грэпплингом, средняя общефизическая подготовка, тактика технической вольной борьбы, я ставлю ребятам, вольная борьба как такового в ММА, она нам не нужна там со своими этими тонкостями, баллами, чисто позиционную борьбу ставлю бойцам. В будущем клуб планирует расширить свои границы и создать сеть филиалов по всей республике. Тем самым перед чеченской молодежью открываются новые возможности для самореализации. Это одна из главных прерогатив главы Чеченской Республики. Бойцовский клуб «Ахмат» благодаря инициативе Рамзана Ахматовича. Великий спортсмен Волшатван, Цали Бобеш, Шикахега Цанейший Бобе. И охча гушвай спортзалю, Хайлин охча берешь волшах ешь. СОБРе берешь духос, структуре берешь духос, шетиан спортсмен шпош, шебал беш. Любой ин задача, Рамзан Ахматович ин задача, чахил хожош. Ишт волшах от бабля что-то. Потом норматив шош, хаич. Спортивные. Много волшеб спортсменов, юнелдош, ночи увош, бусов дедош, берешь такой, едешь, что идешь, и мать ладош.
Санкт-Петербурге на площадке Сибур-Арена завершилось грандиозное бойцовское шоу «Техкреп. Битва героев», на котором выступили 3 чеченских бойца – Зураб Бетергераев, Магомед Хамзаев и Саламбек Дамаев. К сожалению, 2 последних потерпели поражение. Зураб Бетергераев выступал против Бабура Хабибулаева из Череповца. Невооруженным взглядом была видна разница в классе между этими соперниками. Зураб уже в первом раунде провел удушающий прием, принесший ему 2-ю победу в карьере. Потек уже чуть-чуть, попал снизу. Ногами здесь работать нельзя. Да, но... Бабур пропустил. И сейчас, смотрите, сейчас похоже на задушил, все. До свидания. Всего хорошего. Да. Очень быстро. Это, конечно, да. Это разный уровень. И все в первых раундах. И на этом о спорте все. До встречи через неделю. Адык Шоу.